Мы сделали практически половину тысячи, полтысячи слепков женских вагин, скульптуры, выкрашенные в розовый цвет. Мы остановились на таких самых основных локациях. Это возле пассажа есть туфля, скульптура, украденная у португальской художницы как бы без учета авторских прав туфля в виде огромная гигантская туфля сделанная из кастрюль и по всему по всей видимости изначально художница как бы апеллировала к феминистскому дискурсу вокруг этой этой огромной скульптуры мы положили в клумбы и гипсовые вагины и на саму скульптуру нам удалось вдвоем мне участница акции э, уйти, но осталась э, другая участница акции, которую я фотографировала, документировала, и на нее как бы попробовали там напасть морально, и даже дотрагиваясь к ее телу. Я убрал, а ты пришла на ложи. Я что, должен за тобой убирать? Вызывайте милицию. Хорошо. Я прошу Вы вызывать милицию. Да? Вы же вот Вы вызвали. милицию. Человек да. вызвал.

Ну, конечно, все быстро зачистили, убрали. Затем следующая локация была городской совет, как бы реакции до сих пор не произошло. Третья локация это Комсомоль, на улице Комсомольской есть аллея выдающихся днепропетовчан, в которой репрезентованы только мужчины. Также там институция такой медиа находится, а с другой стороны библиотека, в которой находится офис правого сектора. И вот как раз офис правого сектора отреагировал наиболее неадекватно или адекватно в формате их вообще репрезентации в обществе и как они себя ведут по отношению не только к женщинам, но и к мужчинам, не вписывающихся в их как бы, ультрапатриархальный какой-то эм, формат. Акцию собирайте теперь. Я соберу, что у меня есть. У меня есть Ну давайте собирать. Все собирайте нет, что-то мозгов не хватило Это все ваше, да? Это вы, да, а против чего нет. хоть так? А акция что, вы объясните стоите? или нет? Писяк наложили, смысл вот это? Надо слепо взять, провести экспертизу. <свят> что это за дела? <свят> Будем вести расследование. Снимаем все штаны. И будем примерять. Я могу сказать, что акция удалась точно так же, с одной стороны, где-то провалилась, с другой стороны, где-то удалась. Эксплуатация женского, женского труда, женского тела, особенно в условиях войны, на самом деле очень увеличилось насилие и вот эта реакция разных групп людей. Я думаю, что очень показательно сегодня.